Температура холодильника, тепло машины 400 Кельвин. Хорошо. Температура нагревателя на 100 Кельвин больше, то есть она будет 500 Кельвин. Найдите максимально возможный КПД. Он считается по формуле для цикла Карно. Это Т нагревателя минус Т холодильника поделить на Т нагревателя. Вот, получается 500 минус 400 это 100. И поделить, ну тут 400, если что. И поделить на Т нагревателя, на 500. 100 пятисотых это 1/5 или 0,2. Умножаем на 100%, получаем 20%. В ответ мы значок процентов не вписываем. Вписываем просто число 20.